В эфире я в прямом эфире я. Ой, Элька мне фотки скидывает, а я в прямой эфир вышла. Всем привет! Спасибо. Мэри Бэкс, МСК. Ой, я, кстати, в твоих сапогах. Они бомбические. О, хорошо-то как. Я стою на Чайна-тауне. Жду одного паренька, который выбирает себе берц на работу. Оля, ты зумбер-бомбер, спасибо. Сумочка, пипец. Я ее купила, еще на Доме 2 была в каком-то интернет-магазине. Я забрала ее последнюю. Она уже вся истрепалась. Она уже пошарпалась, но она мне так нравится, что я до сих пор ее таскаю. И больше таких я нигде не видела. Ой. Мишаня в садике. Глеба? Не Глеба. Че Глеба-то? Сын в садике у меня, все хорошо у него. Ногти, я обрезала свои ногти, посмотрите. Под самое мясо вообще. Чик. Вот такие ноготочки у меня теперь матовые, красивые. Чума. Сама ты чума. Сейчас мы тебя... Блин, заблокируем ее, подождите. Так. Так и не сказала, что хочешь сделать. Потом, попозже узнаете, что я хочу сделать сегодня. На самом деле, это пипец. Оля, ты что, Евгена бросила? С чего вы взяли, что я бросила Евгена? Бублика. В Братск еще не знаю, когда. Я фотки ногтей буду выставлять на страницу себе, отмечать Катюшку, свою мастера, своего любимого. И посмотрите вблизи. Подводка красивая на губах. Это обычный карандаш коричневый. Vivienne Sabo. В Братск хочу, конечно, ближе к лету. В мае бы вообще было бы очень шикарно съездить. Но Дом 2 никогда. Квартира? Нету еще квартиры. Не знаю. Эфир сохраню. Да, я болею. Но уже надеюсь, уже должна же я вылечиться. Уже неделю болею. Тату нет, не хочу. Квартиру не получила, друзья. В Братске вы плывете? Я видела, да, что у вас там снега трындец. Не расчищают. Мы тоже, плавали, но у нас техника быстренько все расчистила. Дороги сухие. Квартиру я выиграла, но не получила еще ее. Потому что еще дом, видать. Вообще обещают выдачу ключей до конца марта. Подождем до конца марта. Выложили видео, где Глеб тебя ударил. Там вообще, конечно, тычка была хозяйская такая. По квартире вообще, конечно, я ее должна получить. Просто когда, неизвестно. Тебе, походу, уже без разницы. На самом деле, я уже вообще забыла, что я квартиру выиграла, потому что уже 2 года прошло. У меня машина Hyundai i30. Вот, кстати, я сегодня на ТО была.
Пилинг, конечно, делаю. Делала. Очень классная вещь, пилинги. Пипец, он козел. Боровичам, привет. Ты ведь съешь, почему такая худышечка? Ну, потому что я долгое время контролировала свой аппетит. Сейчас, да, чуть-чуть расслабилась. Сегодня, например, я съела вот такой Big Tasty. На Первом канале нет, там съемки, так сказать, отложились с Первым каналом. Сколько кубов на губах, не знаю даже. Но изначально я делала куб, потом я пару раз докалывала по половинке. Но она же рассасывается, гиалуронка. Ты кого ждешь? Да знакомого жду. Сикути тоже привет. Музыку любимую, конечно, почему музыка не играет? Сейчас, Или не сошел с ума, ты существуешь. Вот же моя музыка. Мой любимый скриптонит. Ой. С чего вы взяли, что я с инструктором рассталась? Очень много вопросов задаете таких. Я опять болею, как обычно. За беременность набрала 23 килограмма. Боже, как. Тебе больше идет с распущенными волосами. Я знаю, но они у меня такие длинные, я просто не умею делать прически, я не умею укладывать волосы, поэтому вот моя любимая хозяйская дулечка. Мне кажется, мне дулечка тоже очень хорошо смотрится. Ответь на вопрос, пожалуйста. На какой вопрос? Рост и вес. Рост 174. Вес сейчас, наверное, 55. Помада, она опять у меня с собой. Сейчас покажу. Моя любимая помада. Помадка MAC. 35 оттенок Honey Love. Вот она, маковская помада. Матовая уже осталась. Почти ничего не осталось. Когда покажешь, как рисую. А вы, кстати, видите, что я сегодня без стрелок? Ну, без своих вот этих вот огромных. Сегодня реснички. Да я не успеваю просто читать, ребят. Вот и овца. Блокируем. Нет, я не... Мама как реагирует, что ты публичная личность? Нет, мама не была против. Нормально реагирует. Ограничиваешь себя в еде. Ну, конечно, есть времена, когда на жесткой диетке сижу. А в телеке кажется, что низкая, потому что камеры сверху висят. И как бы, ну, они визуально занижают. И так, да, я высокая. Привет тебе от Ани Шевченко. От шефа, что ли, от моей любимой? Ничего себе. Или это не шефа? Шефа, ты тут? Глеб не пытается вернуть? Ну, он хочет, конечно, он мне говорит, там, может быть, попробуем, еще раз, да, попробуем, попытаемся, но без вариантов вообще. О, берцы пришли. Нет, да, это мой, так сказать. Колу! Просто он типа говорит... Господи, как я ее хотела. Разъем. Если хочешь, Тихо. то забирай. Не кричи в прямом эфире. Хорошо. Колечка, где твой бойфренд? Не знаю. Давай, Макс, давай, жду по сегодня. Не знаю, где мой бойфренд. Потерялся где-то мой бойфренд. Ведь открой Колу мне, а? Нового не хочешь показать бойфренда? Я эфир сохранять буду. Зачем? Ну, попросили люди сохранить, чтобы потом посмотреть. Я не работаю. А бровки у меня татуаж, ребята. Пудровое напыление тоже делает моя подружка Катюха. У нее руки просто от бога.
Я уже, кстати, выставляла ее контакты. Саня Туричев, который идет за мной, тоже за Берти приехал. Где? А он туда поехал, он сейчас с джинс подпать. Саня, который в черноужниках. Посмотри, какой, он преследует нас. Вопрос про сигареты не актуален, друзья. Так же, как и про лишний вес. Все пишут, что мы с Женей расстались. Я говорю, откуда? Где был? Ты что, не с инструктором? Откуда вы это взяли, что я с ним рассталась? Сейчас до 4 еще сидим в прямом эфире и едем. Как раз Саня может выйти. Ну пусть подходит, пообщаемся. Ты такая сейчас хорошенькая, спасибо. 40 рублей за колу. Да я пошутил. Вы слышали, мелочно какой? Я говорю, колу купи, а то я урон, сейчас говорю, 40 рублей за колу. Ё-моё. Я шутканул. Не работаешь, а где денежки берешь? Ну, на рекламе. Я думал, скажешь, на Ленинград. Что, дурак, что ли? Саня, ты когда выйдешь, поверни, понял, с главного направо. Ты перестала говорить о нем, вот и появились подозрения. А я Когда не знаю, с про что главного о нем выйдешь, говорить. направо поверни, понял, не влево иди на своей машине, а направо. С главного выходишь и направо. Муж обеспечивает. Я тебе Если кое-что бы. дам. Болею, да. Давай, я жду, наберешь. Мы еще тут 10 минут, давай. Все смотрят на сей. Каниска Как я есть, обожаю что? скриптонита. Каниска есть? Спроси. Кто? Каниска есть? Кто-нибудь с Каневской есть в прямом эфире? Вот привет с Краснодара пишет. Ну, с Краснодара это Краснодар. Штучку себе взял. Ты кто? Топовый эфир просто. Ты кто? С Израиля привет. Я наблюдаю. Мише соляная комната помогла. Главное, отходите курсом. Там, по-моему, 7 или 10 сеансов. Отходите и нормально. Ну, нам помогло. Что она делает? Дышишь солью, ребенок меньше болеет. Ну, плюс ко всему, мы еще ездили на море в мае. Он дышал морским воздухом. И летом мы съездили на море. Сейчас иммунитет у него прям вообще, слава богу. Наконец-таки засунул паспорт, чтобы он не мялся. Не забирай меня спать. Что, Каниска не пишет? Нет, с Каневской пока никто не пишет. Да, я болею. Эх, ребятушки, подводите вы. На деревне, говорит, ты с кем? С личным водителем. Ну, ты знаешь, бармен. Уже надо говорить ГБР. Мы на ТО ездили. Машину мне подшаманить. Уже надо говорить ГБР, а не бармен. А, ГБР, кнопку жми. Квартиру не получила. Не получит. Сплю, а тут заставлю в ипотеку брать на хату. А, вон Крис пишет. А, боже. Каневская тут великая .мр. Ты знаешь такое? Привет ему. И тебе привет. Не показывай Да, я не свое показываю. лицо. Великая. Я с Приморска, Ахтарск. Катя, по-моему. Да, Катя. Ха-ха, нажимаю. Крис там кнопку нажимает, как Вики Тори. Ой, блин, не могу. Великая это, по-моему, Катюха. Говорят, связь не идет. Да. Дерябина вышла замуж. Ну, собирается, конечно, замуж. Мне просто смутила фраза «О боже». О боже, какой мужчина. Она про это имела в виду. Дай меня спать. Выкинь твою говняшку. Вот это. Ой, все, Мне блядь. кажется, всё пиздатым текстом. А ты что, живешь в Каневской? Нет, конечно, ребят. Вы чё? А Крис замуж вышла, кстати. Заходите к ней на страницу. Я никому не сказала. И родила уже. Никому не сказала. И меня, прикиньте, на свадьбу не позвала. Подруга называется. Вот вы зайдите к ней на страницу и напишите ей, какая она подруга. Потому что у меня нет свадебных фотографий Кристины Дерябиной, понимаете? Так засунул. Хоть аккуратно. Так ее вроде же там били. Да бил-то ее бывший, ну не Саня, с которым она сейчас. Ну что, ребят. Что не пишет больше, чего не Да сколько. тебе ничего не пишут, кому ты нужен. Алло, приди в себя.
Да ты надоел трындеть про свою квартиру. Ну какие вопросы читаю, на те и отвечаю. В чем проблема? Позови в прямой меня прямо сейчас. А как я тебя позову? Я не умею. А, вот, в эфир с гостем. У меня тоже Дерябина сразу захотела. Такой эфир, типа, классно. Ой, здравствуйте. Ой, здравствуйте. Я смотрю, там бармен обиделся, что я сказала «О боже». Так это, Да, это не к обидел. нему. Я имею в виду «О боже», ты правильно сказала, какой мужчина. Какой мужчина, Надо, конечно, чтобы бабы конечно. быстрее писали на расхват, понимаешь, только мужик пропадает. Ну, естественно. Сидит тут бедолага. Но я-то уже... Самая быстрая рука я на уже Диком Западе. замужняя. А? Он говорит, что он самая быстрая рука на Диком Западе. По шлифованию ракеты? Бармен, не бросай эту херню. Руку затрешь. Вы висите, люди пишут. Слышишь? Я нажимаю на кнопку, Алло. почему это ГБР не срабатывает? Заедет, да? У И него завтра выходной тогда мы сможем сегодня. курить. И завтра тоже выходной. Мы А вы сможем где? заехать, да? Завтра. Ты ТО Чайна, сделала? да, Хорошо, спасибо. Ну да, Макс, да, позже Сделала наберемся, вот а то ТО, сейчас да. неудобно, да. Аллилуйя. Все нормально? Аллилуйя вообще. Да, все хорошо. Слава богу. Только пол бампера Да. треснуло. Завали. Че, полбака? Пол бампера треснул. Да там трещина какая-то на бампере. Я говорю, что это было уже. От эвакуатора свалило. Ну, Оль, мы-то знаем, Это что вот- это ты сделала. Да я правда не знаю, где там я бампер могла навернуть, что он меня... Ну там не сам этот, а внизу, поняла? Они когда ее подняли наверх, увидели. Мгм. То есть как бы так ты смотришь, вообще ничего не видно. Я фиг знает. Ты через сколько? Может на снег даже, когда сугробы. А были. Мишка Первый где, в этап. садике, что ли? Конечно. Ну, я тебе как раз скажу, то, что это позвонил. А у Макс, тебя сказал, кока-кола с что- коньячком? Да. Нет, обычно. Понятно. Какие планы сегодня? Дома, как обычно, он Миху в 6 заберу Ага. с садика и дома. Я сегодня на учебу не еду. И что ты предлагаешь? Я предлагаю к Дерябиной завести машину на ТО. Какую? Этот Деоматис? Нет. Как у Пола, что ли? Твою. А, ты хочешь, чтобы я тебе машину дала? Почему? Вот, слушай, Оль, ты знаешь, я никогда не замечала, чтобы у меня подруги были тупые. Блин. Ну, мне чуть плохо сегодня просто, я не Ты выспалась. бухала вчера, что ли? Знаешь, Ну, во что сколько я бухала-то сегодня сразу? проснулась? Ты сейчас офигеешь. Я видела твои сторис в 9. Прикинь, мать, я старею. А я в Я 6. скоро в 6 буду на ногах. Мне страшно. Так Понимаешь? это вообще нормально. Блин, капец. Ну, короче, я пыталась заставить себя опять усыпить, но что-то у меня не получалось. В 12 я опять уснула, и в 2 я проснулась. А, ну видишь, до 2 еще побатонила. Харю в подушку. Побатонила, да. Слышишь, блин, я теперь из-за тебя, блин, какие-то словечки прицепились ко мне. Например, это... ну все, уже отцепилась, видать. Какое, например? Блин, как она-то? Как ты голову называешь? Жбан? Жбан, блин, твой. С Саней вчера разговаривали, мы что-то ржем, и он такой, знаешь, меня кусает. Я ему говорю, у тебя что, жбан не дружит с тобой, что ли, блин? Он на меня вот так, я думаю, блин, а. Ну это да, это все мои. Вот эти Короче, плохие словечки. скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Ну да. Кажется, Оля бухая мне пишет. Да я не выспалась, ребят, я за рулем. Как я могу быть Оль, бухая? ну хватит обманывать моих подписчиков и твоих тоже, Оль. Давай скажи честно, ты колешься. Ты просто колешься. А, Ой.
Ой, мать, А, к нам тут подошли, так что я выхожу с прямого эфира. давай, я тебя люблю. Надо Позвони ехать. мне, ладно? Вечером А наберу есть там, новости? да. Скажи мне просто. Да. Звони, давай, все, люблю, целую. Хорошо, все. Пока. Давай.